Всем привет, с вами я, Колян, вы на канале Колямбус. Сегодня мы играем в The Forest, да, хорошая игра, там у нас за окном очень-очень плохо, страшно. Наш сын нас... А можно я договорю, пожалуйста? Наш сын нас обнимает перед нами, не доедет... Я пытался сказать недоеденный ужин, но у нас плохо случилось. Ай, громко. Громко. Так. Ну вот мы упали. Ну вот и все. Вот и закончился у нас полет. Это наш абориген и наш сынок. Вот. Многие уже знают эту игру. Я ее тоже знаю. Потому что я смотрел прохождение этой игры. В общем, где мы появились? Мы появились... Пока что не знаю. Ага, мы появились в каком-то страшном лицу. Не страшном, а страшном. Да, вот самое главное это страшном. Нам бы сейчас поесть найти. Я слышал кого-то сейчас. Сейчас прибежит 100 пудов абориген. Или нет? Как же нам обратно-то забраться? Вот, забрались обратно мы. Надо похавать. Собрать здесь все. Захавать это тоже надо. Я могу ее разрубить на части? Разрубить на части не могу. Ладно, печально. У меня есть коктейль Молотова, снова покушать. Что еще тут есть? Еще алкоголь. Это я открыть не могу. Предлагаю построить пока что первое убежище на первое время. Ну или хотя бы гигантский костер. Угу. Понятно. Вот у нас костры, огонь. Предлагаю вот такое кострище здесь разжечь, чтобы у нас было все время светло и не холодно. Раз, два, три. Ай. Мы всего лишь два можем тащить. Ну ладно. Два так два. Я лучше подальше поставлю микрофон. Вот так вот. Да. О, варан. Где варан? Так, куда она бежала? Ладно, наша еда уже смылась. Давай, падай. Прыгай, хахашка. Так. G выбросить. Теперь нужны нам палки. 10 палок. Еще нам нужны камни. Изолента. Это. Палки. Берем это. Где птица? Я хочу птицу покушать. Нельзя? О, варан.
Стой! Стой, варан! Нет, стой! Куда? Сука. Убежал. Видели этого гада? Он взял и убежал. Вот тварь, а. Если будете мне говорить то, что я не умею выживать, я вам отвечу то, что да, я не умею выживать. Последняя палочка осталась. Давайте вот этот кустик срубим. Вот это дерево можно срубить? Да, можно. Давайте рубить это дерево. У него точно будет очень-очень много. Очень много, очень вкусного из этого дерева нам выпадет. Кстати, забыл сказать, я же сдержал свое обещание. Я вам говорил то, что я соберу ПК и буду играть в ПК игры на своем канале. Вот, обещание выполнено. Так, теперь давайте убежище. Давайте вот на первое время вот такой домик поставим, типа домик этого. Домик бомжа. Вот. Всегда мечтал побыть бомжом. Если вы тоже это мечтали об этом, то молодцы, вы крутые ребята. Сегодня у меня был стрим, и там подписался один человек. Вот, я говорю ему в этом видео спасибо за подписку, серьезно, братан. Большое спасибо за подписку, потому что на мой канал вообще никто не подписывается. Вот. Так. Полетела моя дирекция. Пошли доделывать. Еще немного, у нас будет домик, зашибись. Так. Угу. О, вот еще. Так. И еще два. Давай. Давай, дружок. Раз, два. Ну когда же он срубится-то уже, а? Давай. Падай. Отлично, прямо на наш дом. Хоба, и домик готов. А как его закрыть? Здесь есть розовый? Розового нету, зато есть фиолетовый. Класс. Так, что же можем еще сделать? Пища. Грядка. Клетка для кроликов. Водосборник. У нас панциря черепахи нет, точно. Печально, панциря черепахи нету. Держатель для палок, для камней, держатель для дров. Вот. Так, у меня вот... Погоди, а как открывать? А как этот открыть-то? Ё-моё. Подожди. На какую кнопку? Подожди. Я потерялся. Как вот эту шнягу открыть? Вот как вот это открыть? Как? На какую кнопку? На кнопку I. Вот. Да. Пойдемте дальше рубить.
Нам надо будет еще побольше собрать не только веток, но и еще кое-что. Очень вкусное, называется листья. Вот. Так, отлично. Опа, ворон пробежал. Не успел его убить. Ну ладно. Так, собираем. Камень тоже надо собрать. Как же мы без камня? Вы о чем? Без камня мы никто. Да. Смотрите, как... О, это же... О, смотрите, это же Луи Виттон. Вау. Разобьем его. Ненавижу Луи Виттон. Дорогое дерьмо. Ух ты, у меня новая одежда. Похвалите меня, у меня новая одежда. Ха-ха-ха. Ни у кого нету больше новой одежды, кроме меня. Хо-хо-хо-хо-хо. Отлично, у нас теперь есть эта фигня. Теперь надо собрать вот эту фигню. С. Нам бы еще держатель камешку собрать. Так. Теперь, блин, нет. С положить. Где мы там были? Ёпта. Я испугался. Ну чё ты, тварь? На! На! Ай, больно! Ай, ты... О, тихо. Слеза идет. Бей ее. Есть. У нас теперь есть еда. Ну чё вы, твари, а? Иди сюда. Ну куда ты побежал, а? Иди сюда. Да, давай. На! Ай, меня сейчас убьют. Нафиг. Жопу. Ай, ё-моё. Ай, меня сейчас убьют. Да запрыгивай ты, идиот. Ай. Блин. Все, пипец. Блин. Нет. Пацаны. Нам придется как-то выбираться оттуда. Пипец. Приключения на задницу шикарно просто. Ох ты, жадница, прикольно. Ох. Где я? Меня не съедят? Где там моя Илька? Вот. Боже мой, как же я ненавижу эти страшные звуки. Хорошо, что выход рядом, серьезно вот. Слава богам, то что выход рядом. Деревня аборигенов, зашибись. Вот и мой дом. Опа, ворон. Теперь у нас есть что есть. Покушать у нас теперь есть что. Так.
Голова. Руки. Руки надо. Так, что же нам построить-то от аборигенов такое? Это что? Мгм. Так. Лампа из черепа, украшение, костяная люстра, растяжка Молотова. А, давайте тогда пища и вода. Это сюда ставим. Одной палки не хватает. А, мне уже места не хватает. Блин. Одной ногой можно взять и сломать. Все это, блин. Раз, два. Давай. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Так, все, падай, падай, пожалуйста, быстрее. Нам надо срочно. Так, пока что это падает, я поставлю вот здесь вот. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять. Они твари снова прибежали ко мне, да? Ребят, можешь, пожалуйста, написать в комментариях, что отпугивает аборигенов. Птица, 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 съесть. Стой, птица, стой. Есть мясо. Мясо птицы теперь у нас есть. Серьезно, вот кто сейчас смотрит это видео, напишите, пожалуйста, в комментариях, что отпугивает аборигенов и где это достать. А, все? Нам только палки остались. Отлично. Остались только палки. Куча палок надо. Нужно кучу палок туда положить. А еще нам надо открывать вот это все. Потому что может быть что-нибудь... О, деньги. Будет что куда кинуть. Опа, подожди, что? Я убил птицу? Да. Плюс еда. Перо. Заберем. Отлично. Птица, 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 птица. Стой, стой. Уйди. Уйди, птица. Уйди, птица, уйди. Дай мне тебя убить-то. Гадина улетела. О, иди сюда. Есть. Плюс мясо.
Так. Это у нас для готовки будет. Еще немного камней, палок нам надо, да. Камни, камни, палки, палки. Еще одна палка нужна. Еще одна. Угу. Так, уже где-то уже полчаса идет видосик. Я снимаю уже полчаса. Так, ну в принципе, вот за полчаса сделать вот такое, это даже более чем нормально. Более чем нормально. Большой шкаф. Интересно, а что шкаф делает? Мне вот даже стало интересно, что делает шкаф. Крутить наверх. Так, ну допустим. Поставим его сюда. Пойдемте за бревнами. Так, рубим, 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 еще раз рубим. Есть. Не туда падаешь. Добери ты еще одну. Остается 6. 5 бревен. Сейчас донесем, и будет 5 бревен оставаться. 5 бревен. Пять бревен, это где-то... Эх, надо сейчас что-нибудь схавать. Зажигаем. Не зажегся. Давай зажигай. А теперь берем вот это. И ждем, пока приготовится. Пока мы ждем, я предлагаю пойти и срубить дерево. Птица. Птица, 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 птица. Не успел. Ладно. Ага, там есть еще деревья, отлично. Есть мясо, мясо, мясо. Где мое мясо? Птичье мясо. Да, вот оно. Отлично, мы будем питаться на одних птицах. Так. Так, отлично. А зря я все положил. Да ладно. Что сделано, то сделано. Воу, что? Вы тоже это видели? Хлоп. Опа. А это что? Типа... А, это типа... Вот оно как. Круто. Немного облегчились. Я думаю, ногу можно выбросить. Голову? А это как выбросить? С. Классно выглядит? Классно. Прикольно.
Так, теперь нам надо построить. Это что? Ник не брони. Ладно, теперь нам надо построить стены. Опа. А почему я здесь не могу запрыгнуть? Надо что-то предпринять, чтобы они не могли запрыгнуть, а я смог запрыгнуть. Вот. Опа. Опа, а где моя нога? А. Все на это превратилось. Подложить. Давайте сохранимся. Подтвердить. Сохранились. Так. Собственно, я думаю, завтра с утра надо будет так. Ну, у меня там уже тепло под ногами. Греется у меня все. Сраные соседи опять сверлить начали. Я надеюсь, вы этого не будете слышать, серьезно. Печально то, что, конечно, эти соседи опять со своим вот этим всем начали. Мячик. Мячик, смотрите. Да пофиг на мячик, на самом деле. Ткань. О, ткань. Ткань это хорошо. Правда, не знаю, зачем она нужна. Ну да, пофиг. Антиболка. Ух ты. Положить. С. Вот. Ну, сейчас полностью ночь настанет, и я лягу спать. Да, когда вот так вот помечено все, намного спокойнее дышится. Даблкил нет? Да, так нет. О! Сколько такое 5? Я сейчас тогда потом все это посчитаю и посмотрим. Z. Слип. Я глубокой ночью проснулся. Да ладно, да вы угораете, что ли? И этот зажечь надо. Мне вот интересно, а где вот брать воду? Вот откуда ее пить? Мне нужна черепаха, а черепаха находится... Лол. Алоэ вера? Точнее, по-моему, из алоэ веры можно что-то делать. Если я ошибаюсь, то сорян. Так. Грядка. Нам нужна грядка. Ее надо поставить сюда. О, так ее можно... Ух ты. Нет, нам большая грядка не нужна. Давайте вот так вот. Да. Мне такая грядка больше нравится. Я могу спать? Давайте покушаем. Мне кажется, не до конца доготовилась, на самом деле. Доготовилась. Блин, ай-яй, тихо. Случайно нажал на... Да, я могу здесь пить.
Давайте денежек отложим. Пропустил. Петь хочешь есть, да? Мгм. А здесь готовить вообще ничего нельзя, да? Я так понял. Хорошо. Нельзя, так нельзя. Угу. Как же мне сюда забраться-то? Ага, вот. Еще раз давайте сожжем. Дело на сейчас, по-моему, рассвет должен быть. Если я не ошибаюсь. Или что? Где вообще луна? По идее, она вообще уже там. Поэтому, по идее. Сейчас должно быть уже утро. Запись идет уже минут 30-40. Мне 93 бревна надо. 93 бревна. Хорошо. 5. Ой, фак. Ну чё ты? На. Вас трое? Ого. Давай. Прям на огонь. Давай. Костер. Ай, я в костер за вас попал, идиот сраный. На. Помри, сука. На. Все, он умер. Ну чё ты, иди сюда. Давай, прям через огонь прыгай. Ну чё ты? Чё, обходить меня решил, да? Лол, что ты обошел уже? Иди сюда, на. А, ну он умер. На. О. Ну чё ты? Всё. И нет тебя. Так. Куда этот убежал? Иди сюда. Иди мой шрачка. На. На, прямо по голове. Не знаю, зачем мне зуб. Но пусть у меня будет зуб. На память. Опа. Что, а почему ветер? Я что-то плохое сделал, меня теперь... У меня теперь ветреная погода? Или что? Давайте теперь собирать. Смотрите ее, чтобы избежать заражения. Ну, да без проблем. Хорошо, что мы рядом с водой заспавнились. Да, блин. Кто знает, ребят, как включить геймерский режим, ну, чтобы случайно не нажималось на этот... на кнопку Windows, то можете написать в комментах, пожалуйста. Я вас умоляю. Так. Ага. Так, а я могу, если я
Да, смотрите, я вот отсюда смогу запрыгнуть теперь. А, там надо именно семена взять, да? Давайте здесь попьем. Почему бы и нет, собственно. Сейчас нас закуцает. Да. Так. Подожди, А как их? О, что? Лол, ару. Так. И типа что дальше? Так. Нет. Блин, а... Так. Так, ладно, давайте тогда. Опа. С. Ебой. Да, эта штука быстро задухает. Ну все равно, короче. Зато у нас есть где кушать. О, батончик. Батончик это всегда хорошо. Ах вы твари, снова пришли. На. Ты когда же ты уже умрешь, да? Чё, убежал? Ну ты беги. Абориген сраный. Я думаю, может сегодня какую-нибудь, да, из этих... Может, успеем сделать. Как же я ненавижу этих соседей. Серьезно. Положить. Money, take money. Рубим дерево, да. Рубим дерево. Так, вот так вот забираем. Блин. Ладно. Опа. Раз. Готово. Ну, берись. Одна стенка уже готова. Почему-то мое кресло летает. Я не понял, почему там мое кресло летает. Ладно, пусть летает, не буду ему мешать. А то вдруг еще обидится, скажет мне кресло мое. Ты чё меня палишь, не пали контору, не видишь я тут это того. Да. Вот, лучше ему не мешать. Да. Опа. Так. Опа, птичка. Умри. Дай мне мясо твое. Хочу мясо. Мясо. Люблю мясо. Оно очень вкусное. Мясо. Оно такое мясо. Вот. Я его на самом деле попробовал жидкое мясо. Кто понял, о чем я, те поймут тоже. Да. Так. Рубись. На. Падает мое дерево. Да, оно упало. Отлично, там еще 3 бревна.
Так, я скорее всего сейчас доделаю вот это вот все. Так. Опа, там рядом с нами деревня, оказывается, этих аборигенов. Блин, опять там дерево... Ой, не дерево, этот... Опять там летает кресло. Братан, что с тобой сегодня, а? Ты сегодня не в себе, братан. Ладно, не будем дерево мешать. У меня тут, наверное, важные дела. Анализ он чертов. Так. Так, ха-ха-ха-ха-ха. Все, братан, отдохни. Все, давай. Падай. Прыгай, какашка. А. Так, отлично. Раз, два, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Давай, 11, 12, 13, 14, 15. Там варан. Я хочу себе сделать из варана... А! Тихо, нет, стой! Это что сейчас было? В смысле, постройте убежище, чтобы сохранить игру. Я же сохранил. Продолжить. Это было больно. Это было очень больно. Я обожаю баги. Так. Где мы появились? В недостроенном здании. Ага. А у меня вопрос. А что вы здесь делаете? Так, собственно, сейчас будет ночь. А я это... Но в этом есть плюс, зато теперь у нас все эти штуки закрыты, да. Поэтому я могу все это забрать. Я думаю, мы пойдем на варана. Что? У нас здесь лежал варан. Мертвый варан. Пол. А я могу это положить сюда? Нет, не могу. Ладно, я думаю, мы на этом будем заканчивать. Я вот так войду. Вот. Вот здесь вот присяду. Так они меня, наверное, не найдут. Так. Вот так вот. Сохранимся еще раз, последний раз. Ребята, а на этой ноте я буду заканчивать свое видео. Поэтому, если вам понравилось видео, поставьте, пожалуйста, лайк. И подпишитесь на канал, пожалуйста. Вот. До новых встреч. Пока.